добрый вечер. Good evening, ladies and gentlemen. It's great to be here in Russia. Потрясающе быть здесь, в России. It's my most favorite country in the world. Это моя самая лучшая поездка в мире. I've been coming here for almost 30 years. Я приезжал сюда около 30 лет уже. But this is the largest audience that I've ever had. Но это самая большая аудитория, которая меня когда-либо слушала. 2 years ago here in Moscow I had 6,000 people. 2 года назад в Москве было 6,000 людей слушали меня. But I see one problem. Но была проблема. There's only about 10 or 15 white tables. Было всего 10 или 15 столов. By this time next year, I hope that it has to go all the way back with white tables because all of you are going to become diamonds. Я надеюсь, что в следующий раз вот эти белые столы будут туда прямо в зал выдвинуты, их будет много, потому что все вы станете бриллиантами. So how do we get the slides up? They would be just okay. So we're going to talk. I got 2 presentations. One for tonight on customer service. У нас будет 2 презентации, одна сегодня, вторая завтра, по обслуживанию клиентов. And then tomorrow it's going to be on more on motivation in my new book Cashing In, which is just published by the Diamond Alliance, is available for all of you to get. А завтра будет презентация больше по мотивационной части, она будет посвящена моей книге, которую я буду завтра презентовать, и эта книга издается Diamond Alliance. So tonight I'm going to talk about how do we leverage customer service to own the marketplace, to dramatically increase your sales and your income. Мы сегодня будем разговаривать о том, как резко увеличить уровень качества обслуживания наших клиентов. And then tomorrow we're going to talk about how do we use these principles to increase our self-worth, our self-esteem, to remove self-imposed limitations, to be able to dream. И завтра мы будем разговаривать, как поднять вашу самооценку, чтобы она стала эффективной в использовании в вашем бизнесе. Before I got on stage, I talked to Marina and Vladimir. Перед тем, как выйти на сцену, мне удалось поговорить с Мариной и Владимиром. Why are you so successful? И я спросил их о причине их успеха. Marina said it's character. А Марина сказала, это характер. Integrity. Стратегия. I think it's critical any place in the world. И это я слышал в разных частях мира. Vladimir said it's motivation. А Владимир сказал, это была, причиной была мотивация. My vision for all of you in this audience is for everyone to become a diamond. И мое видение, что любой в этой аудитории может стать бриллиантом. So let us begin. Давайте начнем. I'm just going to talk until they get the PowerPoint presentation going. Сейчас мы будем показывать PowerPoint презентацию, сейчас нам ее подготовят. In Russia, there is an absence of customer service. В России не так явно присутствует, не так высок уровень обслуживания покупателей. Your biggest competitors are in all the retail stores and the supermarkets here in Russia. Ваши самые большие конкуренты находятся в розничных магазинах и в супермаркетах, и там их продукция стоит на прилавках. For you, it should be like shooting ducks in a barrel to pick up the business from all these companies. Для вас это должно быть как отстрелом уток вот этих конкурентов. I was in one of the largest retail stores yesterday. Вчера я был в одном из больших розничных супермаркетов. And many of the people are kind of like robots. И люди были, сотрудники были похожи на роботов. I don't know if you're aware of it, but there is a law in Russia. Я не знаю, знаете ли вы или нет, есть закон в России. That nobody is allowed to smile. Никому продавцам не разрешается улыбаться. Have you ever noticed as you go through a place of business, everybody looks like the world came to an end? Когда ты ходишь среди прилавков, такое ощущение, что эти люди сейчас умрут от страха, которые so, смотрят на тебя. In my opinion, customer service is warmth. По моему мнению, уровень обслуживания покупателей здесь крайне низок. It's making the customer feel special, wanted and loved. Покупатель должен чувствовать себя особенным, должен чувствовать любовь продавца. And you have 2 customers. И у вас есть 2 покупателя. You have the partner that you're trying to motivate and inspire. У вас есть партнер, которого вам надо мотивировать и воодушевлять.
And then they got the end customer that is buying your products. И тогда вы получаете покупателя, который будет с удовольствием покупать ваш товар. All of my research shows. Все мои исследования показывают. That if you deliver this incredible customer service, money comes from the sky just like snowflakes come in the winter. По моему опыту, если вы примените знания по обслуживанию покупателя, деньги просто будут на вас как снег летом падать. The advantage that you have is that most companies in Russia suck at customer service. Am I correct? Проблема. У вас огромная проблема в качестве уровня обслуживания покупателей. Я прав или нет? I mean, they got a security guard that looks like he died every place you go. У них охранники в магазинах такие стоят, как будто это вот за минуту до смерти он стоит там на работе. So, there's a few magic things in terms of customer service. Есть два принципа в обслуживании покупателя. Number one, I need everybody to learn how to smile all the time. Первое, чему надо научить ваших продавцов, это улыбаться постоянно. It shows a warmth and a care. И они должны проявлять внимание к вам, как покупателю. Я хочу, чтобы вы каждого покупателя ценили как особого человека. Чем больше особенным вы сделаете вашего покупателя, тем больше денег поступит к вам за вашу работу. My suspicion is everybody at these white tables here is pretty darn good at customer service. У меня есть подозрение, что те, кто сидят здесь за белыми столами, они научились отлично прежде всего обслуживать покупателей. To love the customer. Они научились любить своего клиента. And the problem in the culture in Russia, people have never really seen it. Настоящего обслуживания, похоже, в России люди не видели. You know, I think my first time in Moscow was 1985 or 1988. В 95-м примерно году был мой первый визит в Москву. I remember training a computer for a car. Я помню, я обучал компьютерам. So what we want to do is make the Diamond Alliance, Amway, the most customer-driven organization in the entire country. Мы наша задача сделать Альянс Бриллиантом организацией ориентированной на клиента, самой лучшей в России организацией, ориентированной на клиента. So just going through the motions of service is one thing. The only thing that counts is exceptional, outstanding, unbelievable customer service. И вы не представляете, что нас ждет, если мы будем правильно применять принципы и правила обслуживания покупателей. That could be somebody calling on the phone. Это, допустим, кто-то звонит по телефону, sending an email, или посылает почту, or in person. It looks like we got the presentation going now. It's in Russian. Okay, is this for this? Yes, that's English. We have a small technical problem, but we're solving it. Небольшие технические проблемы, мы их сейчас решим и двинемся дальше. One of the problems is I can't read Russian. Одна из проблем, что я не могу читать по-русски. So no matter what you see up on the screen, и то, что I can't read it. То, что вы видите на экранах по-русски, I know what I'm talking about if it's in English, but not if it's in Russian. All my products are in Russian. Five books in Russian, я, but I'm not in Russian. В России пять книг переведено на русский, но я их по-русски не читал, потому что не знаю язык. Who is this mouse for here? Okay, that's moving the Russian one. Who's going to move this one? Me? Do we have a mouse? Ребята, мышь нужна на сцену. Just a second here. И у нас на экране опять русский язык, нам нужен английский. Okay. So, ладно, пойдет. The most important message I want you to understand tonight. Самое важное, я хотел бы, чтобы вы поняли. It's superior customer service is a strategy.
Чистота и качество обслуживания клиента – это стратегия. That if you implement it, это надо внедрить в свой бизнес. You will become one of the wealthiest people in the country. И если вы сможете это сделать, вы станете самыми состоятельными людьми этой страны. It gives you a 20-year lead time. 20-year lead time. Это даст вам 20 лет запаса. It allows you to crush the competition. И вы просто взломаете конкурентов. Your competition is not a network marketing company. Your competition are the local supermarkets and the local retail stores, and you should have it made because they're so bad. У вас соревнования не с сетевыми компаниями. Вы не соревнуетесь между сетевыми компаниями. У вас конкуренты – это прилавки розничных магазинов. Вот там надо научиться конкурировать. So, let's take a look at some principles of what I call great customer service. Давайте посмотрим на некоторые принципы качественного обслуживания клиентов. Number one, you've got to value and train your employees, your partners. Номер один, вам необходимо обучать, ценить и обучать ваших работников. You have to focus on the total customer experience. Вам необходимо сфокусироваться на полнейшем обслуживании. If I can persuade you to listen to my message and implement it instead of sitting up in the back rows, you're going to be in the front row next year. Если бы я смог убедить вас наиболее внимательно слушать то, что я вам сегодня расскажу, то через год вы все будете сидеть не там на трибунах, а вот за этими белыми столами. You have to smile and call everybody by their name. Вы будете улыбаться, называть друг друга по имени. When's the last time you went into any retail store here in Russia? Когда вы and the employee smiled, recognized you, and called you by your name? Когда последний раз вы ходили в розничный магазин и вам продавцы улыбались и называли вас по имени в этом магазине? Когда такое See, было? See, the culture that we think is that people don't want to be friendly. К сожалению, культура такова, люди не хотят быть дружественными. You do not want to be like the other Russians. You want to be different. You want to make money. Вы хотите отличаться от такого уровня сервиса. You вы хотите зарабатывать деньги. Вы хотите быть богатыми. You want to be like the people in the front row here. Вы хотите быть вот как люди, которые сидят за белыми столами. Am I correct? Я прав или нет? And then we have to master empowerment. И нам надо научиться воодушевлению в этой работе. Empowerment means that you have to make fast decisions every day, always in favor of the customer. Воодушевление – это ежедневная работа по повышению качества обслуживания клиента. If you have overhappy customers, you make a lot of money. Если вы будете иметь много постоянных клиентов, автоматически означает, что вы будете иметь деньги. Become a diamond. И станете бриллиантом. If you have unhappy customers, you're not sitting in the front row. Если ваши клиенты будут несчастны, вы не будете сидеть за белым столом. And then we gotta eliminate dumb rules, dumb policies, dumb procedures. Нам надо внедрить правила более высокого качественного обслуживания. Too many of us have rules and policies and procedures because we don't trust the customer and we surely don't trust our partner. К сожалению, у нас установлены какие-то правила, которые нам внедрили. Мы не доверяем клиенту, мы не любим его, мы некачественны его обслуживанию. Я вам покажу некоторые финансовые результаты некоторых компаний, которые внедрили вот это уровень качества обслуживания. And then we have to dramatically improve speed. И они драматически увеличили продажи. You have somebody that wants one of your products, they want it now. И как вы знаете, если клиенту нужен товар, ему нужен он прямо сейчас. When you have a partner that needs help, they need it now. И если у вас есть партнер, которому нужна помощь, она должна быть оказана прямо сейчас. And the problem is that we think slow. We have a slow mindset. К сожалению, мы слишком медленно соображаем. У нас вот способ мышления слишком медленный. And then you, if you want to sit in the front row, если вы хотите сидеть в первых рядах, you have to learn how to coach and motivate your partners. И вы должны уметь помогать, обучать и мотивировать ваших партнеров. For greater success. И это приведет вас к успеху. You have to be the cheerleader. You have to be the cheerleader. Вы должны быть учителем, тренером. The service
role models grow by word of mouth advertising. Уровень сервиса обслуживания, качество повышается и растет с огромной скоростью. That means the customer experience has to be so awesome. И это значит, что мы должны успевать за и повышать свой уровень сервиса покупателя. They're your partners. И научить ваших партнеров этому. See the greatest advantage all of you have in this room. И знаете, какое большое преимущество все вы имеете в этом зале? Is all of the other sources they could buy of the products and services you sell suck at customer service. Преимущество в том, что все другие, все ваши конкуренты катастрофически не дорабатывают в качестве обслуживания клиентов. But see, if you want to move from the top down there and then the back and you want to come to the front row, then you got to be really good at customer service. Если вы хотите вот самых-самых верхних задних рядов переместиться сюда, путь только один – повысить уровень качества обслуживания клиента. I'm sure Natalia and Vladimir and Marina would like to have more people in the front row. Am I correct? Я уверен, что Наталья, Владимир и Марина хотели бы, чтобы больше людей сидело за белыми столами. Я прав? Because if you're sitting in the front row, you're making a lot more money. Am I correct? Чтобы сидеть за белыми столами, надо зарабатывать намного больше денег. Я прав или нет? So again, going through the motions of providing one thing, the only thing that counts is exceptional customer service every day with every customer. Единственное, что приведет вас сюда за белые столы, это исключительно высокий уровень качества обслуживания клиента каждый день. Завтра мы будем говорить о финансовой стороне и о росте. I need all of you in this room to be prepared to overachieve. To overachieve. Я хочу, чтобы все в этом зале превзошли все свои возможности. To exceed expectations. Чтобы вы превзошли все возможные ожидания. And to overcome the obstacles that get in your way. И мы будем обсуждать, как преодолевать препятствия, которые будут на вашем пути. See, if you give customers just okay service, bad. Если вы каждый день, день за днем, даете низкий уровень обслуживания покупателю. Not going to get you into the Olympics. Такой уровень вам не позволит выиграть Олимпийские игры. Only thing that counts is exceptional, unbelievable, incredible customer service. Единственное, что будет принято во внимание и иметь эффект, это наивысший уровень качества обслуживания клиентов. See, the best service pros are just simply outstanding employees. И самый лучший уровень качества мы достигнем того, что мы будем обучать наших сотрудников. First of all, you have to become outstanding yourself. That's how you get to the front row. Задача номер один, чтобы попасть за белые столы, вы сначала сами должны стать наивысшего уровня продавцом. But more importantly, you got to help your partners become successful. Следующая задача – это помочь вашим партнерам также стать успешными. You have to help them become outstanding. Вы должны помочь им поверить в себя и стать выдающимися продавцами. Есть 5 ключевых принципов, которые я вам хочу дать в обслуживании клиентов. Number one, you gotta have speed. You have to have speed. Speed. Первое – это скорость работы, скорость обслуживания. Amazon has better speed than any company in the world. Amazon имеет самую высокую скорость обслуживания в мире. Then you got to have price. Следующее – это цена. I think you have price. You have high-quality products. Я знаю, что у вас есть нормальная цена. That have a superior performance than what you can get in the marketplace. У вас есть высококонцентрированные, высококачественные товары, которые вы предлагаете на рынок. And then you got to have less friction. Less friction. Less friction. Делегирование полномочий. That means you got to make it really easy for people to do business with you. Вам надо научить людей легко строить бизнес с вами. You know, what we love are rules and policies and procedures. Мы, конечно, любим, хотели бы иметь замки, престиж.
If you want to run circles around the competition, you want to be the easiest person in this country to do business with. Для того, чтобы достичь успеха, вы должны быть самым легким в общении человека в своей индустрии. And then you got to have empowerment. И тогда вы получите ту силу, которая требуется для успеха. Not only you, but everybody you work with has to be able to make fast, empowered decisions every day, always in favor of the customer. И не только вы, а всю вашу команду вы должны обучить высокому уровню обслуживания, большой скорости работы. Тогда все ваши партнеры будут эффективно работать. If you have millions of overhappy customers, you're going to sit in the front row. Just a minute. That's fine. And then we got to have quality. Sorry. We have to have quality. Теперь еще поговорим о качестве обслуживания. Quality in the products that you sell. Качество – это качество самого продукта. And I know with Amway you have a money-back guarantee. И я знаю, что в Amway есть гарантия возврата денег. The customer is always right. Клиент всегда прав. If your goal is to make a lot of money. Если вы собираетесь зарабатывать много денег. Overhappy customers give you a lot of money. Только счастливый покупатель может обеспечить вас деньгами. And then you gotta have speed. И скорость работы будет иметь значение. And I said, you gotta have service is what I meant. И, конечно, качество самообслуживания, сервис, который service is a highly intangible thing. Сервис – это очень видимая вещь, явная. Howard Schultz, the founder of Starbucks, said, Пауэлл Джонс говорил о Starbucks. Dream more than others think possible. Sorry? Dream more than others think possible. Обучайте тех, кто с вами работает. Отдайте им все свои знания. Expect more than others think possible. Ожидайте от них максимума. Верьте в них. Care more than others think wise. И заботьтесь больше об этих людях. I'd like to see all of you be a Starbucks. Я бы хотел, чтобы все вы стали Starbucks. Why do people go to Starbucks? Почему бы не быть успешным, как Starbucks? They go because of the customer experience. Они стали успешными, потому что изучали покупателя. Frankly, it should be very easy for all of you to build a business around the customer experience. И для всех вас будет намного легче строить бизнес, если вы будете изучать своего клиента. That means you gotta be warm. Вы должны быть вежливыми. Caring. Внимательными. Make everybody feel special. Делать каждого клиента особым. You have to be the opposite of everything you have seen in Russia for the last 30 years. Вы в ближайшие 30 лет должны стать самыми лучшими продавцами в России. Because you're not going to go into a lot of businesses in Russia and see somebody smiling and courteous and warm and caring. Am I correct? Вы не сможете построить нормальные бизнесы в России, если вы не будете улыбаться покупателю, если вы не будете о нем заботиться. Я прав или нет? So I want you to be different. Я хочу многое поменять. Your partners, if you're going to motivate them, want four things. Если ваши партнеры будут мотивированы, у них будет четыре вещи. They want to feel wanted. Они должны чувствовать себя нужными. All these four things are intangible. Все эти важные вещи, они одинаково важны. They want to feel needed. Они должны быть чувствовать себя нужными. They want to belong. Они должны чувствовать себя частью команды. And they want to feel valued. И они должны чувствовать, что их ценят. Now think of the businesses that some of you used to work for before you got involved in Amway. Подумайте о тех бизнесах, с которыми вы знакомы до того, как вы пришли в Amway. Did any of you feel valued? Вас где-нибудь так ценили, как ценят здесь? Appreciated? Вас возвышали, как возвышают здесь? So if you're going to become a diamond, you are dependent on your partners.
Если вы собираетесь стать бриллиантом, вы в какой-то степени зависите от ваших партнеров. And you gotta learn to really take care of them. И вам надо научиться заботиться о ваших партнерах. Praise and recognition is pure magic. Вы, это настоящее волшебство, когда вы признаете уникальность своего партнера. I don't care if you're old or young, all of us love to feel appreciated. Неважно, молодой вы или старый, каждому хочется, чтобы его ценили и уважали. My first program that I wrote was in 1985. I think I was about 26-27 years old. В 85 году мне было где-то 25-26 лет, я написал свою первую программу. And it was called Better Than Money. Sorry. Called Better Than Money. И она называлась «Лучше, чем деньги». I taught executives how to make people feel special. Я обучал исполнительных директоров, как делать клиентов, чтобы они чувствовали себя особыми. I'll just give you an example. Я приведу вам пример. If you had a stack of $100 US bills right here. Если у вас пачка $100 банкнот. And over here you had a stack of personal stationery with your name on it. А здесь у вас пачка личных дел ваших партнеров. And every time one of your partners did an incredible job. И каждый раз, когда ваши партнеры сделали хорошо какую-то работу. You had a choice. У вас есть выбор. You could give them $100. Вы можете добавить туда $100. Or a personally written note on your personal stationery. Или добавить одну положительную характеристику вашего партнера в другую пачку. Which one do you think would work the best? Как вы думаете, я писал об этом книге, как вы думаете, что лучше сделать? You see, if you give them the $100. Понимаете, если вы дадите им $100. They say you cheap son of a bitch. Они скажут, что вы жадиный сукин сын. Мало слишком. Sorry about the language. Извините за выражения такие. But when you give them that personal note, но если вы напишите им положительную характеристику, it turns them on for days and weeks. Это изменит этого человека на дни и недели. People keep them. Люди чувствуют это. It doesn't cost you any money. Вам это ничего не стоит. So I need you to learn how every day to catch people doing great things and reward them with recognition, praise. Я хочу, чтобы вы научились каждый день поднимать человека в ее глазах, ценить его и хвалить за все. And the communication that you give people has to have four characteristics. И есть четыре характеристики связи с вашим партнером. It's got to be timely. Это может быть иметь какое-то время, своевременным быть. So if somebody just moved up in their status here within Amway, каждый будет на какое-то время воодушевлен МВМ. You let them know that day. И вы в этот день дадите им знать. If you wait a week or a month, it's too late. Если вы через неделю или через месяц дадите им характеристику, это будет уже поздно. Похвалите их, будет уже поздно. The feedback's got to be sincere. You got to really mean it. Обратная связь должна быть искренняя, тогда человек вам поверит и поверит в себя. Russians can tell when you're full of baloney. Русские люди умеют очень тонко отличать фальшь от искренности. Then the feedback has got to be very specific. И обратная связь тогда будет очень особенно эффективной. If you only say good job, nice work forever, it has no impact. Если вы просто скажете, ну молодец, нормально сделал работу, это не будет иметь никакого эффекта. So you gotta be able to say, Olga, I can't believe that you have been so successful. You're incredible. Вы должны сказать, Ольга, я верю в то, что ты будешь невероятно успешным. Olga, you're on your way to becoming a diamond. Ольга, ты уже буквально на пути к бриллианту. I love you, Olga. Я люблю тебя, You're Ольга. The best I've ever had. Ты самая лучшая, I'm counting с кем я встречался. On you. Я верю в тебя. That's called specific feedback. Это называется особенная обратная связь. And then it's got to be genuine. You got to really mean it. И оно должно быть искренним, Plastic чтобы человек в это верил. Feedback has no impact. Тогда обратная связь будет иметь влияние. In 1979, before many of you were born, в 79 году, это еще раньше, чем многие из вас родились, I was in the United States and I
company is spending a lot of money on marketing and advertising. Я в американских компаниях, которые тратили огромные деньги на рекламу и маркетинг. And as the customer walked through the front door, they would issue baseball bats to the employee. Sorry. As they walked through the front door, they would issue baseball bats to the employees. Когда люди входили на работу, им давали бейсбольные биты. And they would hit the customer on the head as hard as they could. И они вынуждены были таким образом, фигурально, бить этими битами по головам клиентов. And, you know, Такой был уровень обслуживания. I thought this is really dumb. Я подумал, что это полный тупизм, такая работа. So it was my concept. This is 1979. И в 79 году моя концепция была... That if you treated everybody like a king or a queen, you would have money coming from the sky. Если вы будете относиться к покупателю как к королю или к королеве, деньги просто будут сыпаться вам на голову. In the United States there was no customer service. Потому что в Америке нет достаточно уровня качества обслуживания клиента. So I said, why is customer service so bad? Я спросил, почему такой низкий уровень обслуживания клиента? It was my concept that nobody had ever been trained in customer service. А по моему мнению, их просто никто не учил обслуживать нормально клиентов. So I wrote the world's first customer service training program called It Feelings. И я написал целую программу по повышению уровня качества обслуживания клиентов в те года. I thought I'd be instantly rich. И это помогло бы стать меня богатым. Then companies would say, "You want me to invest in employees? Are you crazy?" Тогда руководители компании сказали: "Вы что, хотите убедить нас, чтобы мы вкладывали деньги в нанятых рабочих? Вы что, сумасшедший?" Vladimir, they would say, "What is customer service?" Владимир, я бы сказал, что это такое вообще обслуживание клиентов? So the feelings concept is the most successful customer service program ever initiated. It was released in January of 1980. В 79 году, в январе, это была первая уникальная программа, которая вышла по повышению уровня качества обслуживания клиентов. И она была уникальна. Six principles I'd love everybody in this room to internalize. Я обучал шести принципов, как обращаться с клиентами. By the way, with the Russian government, I had a contract with them in 1987 or something like that to implement our programs here in Russia. Где-то в 78 году у меня был договор с правительством России о тоже обучению повышения качества обслуживания клиентов. The problem is nothing happened after I left each time. Nothing happened after I left. Но ничего не поменялось после того, как я внедрил эту программу. So, number one, we got to feel good about ourselves. Номер один. Мы сами должны хорошо себя чувствовать, делать свое дело. Мы должны каждый день вытягивать себя из плохого настроения. You have to help your partners pump themselves up every day. Вы должны помогать своим партнерам вытаскивать из себя хорошее настроение. Your customers can tell whether you feel good or you don't feel good. Ваши клиенты должны чувствовать себя хорошо от вашего обслуживания. They can tell whether you smile or don't smile. Они увидят, улыбаетесь вы или не улыбаетесь. Это заметно. And by the way, if you want to be like all the other supermarkets in this country, where you sit down, do you ever notice at the supermarkets that all the cashiers sit on a chair? Все кассиры в ваших супермаркетах сидят на кассах. And as you know, there is a law in every supermarket that nobody under any condition can smile. И есть закон в супермаркетах у вас, что ни в коем случае под страхом смерти нельзя улыбаться. Вот где у вас конкуренция. Эта конкуренция убьет всех ваших конкурентов. Это такие простые вещи, которые можно внедрить, о чем я вам сейчас говорю. Просто начать улыбаться клиенту. И вы будете это практиковать постоянно. It's the warmth, it's the friendliness. Это просто теплое отношение к клиентам. Это дружеское отношение к покупателю. И я думаю, что люди старшего возраста в этом John, you don't understand the Russian culture. Скажут, Джон, ты не понимаешь русскую культуру. People don't want you to smile. А люди у нас не любят улыбаться. They want you to look like you're half dead. А они предпочитают выглядеть, как будто они уже наполовину умерли. Baloney. Принадлежность. I use good language here. I got to be careful what I say. Я иногда использую ругательные слова, поэтому переводчику надо быть осторожным.
I'm in Russia, of course. Ну, я в России, ничего страшного. I did a seminar about 10 years ago for Euroset for about 2,000 people. 2000 людей были на семинаре в Европе на моем. Here in Moscow. А здесь, извините, здесь в Москве. And Evgeny Churkin, the CEO, wanted me to use the F word. Я показывал некоторые видео о работе. First time I ever used it in my life in a seminar. В первый раз я на семинаре показывал такое видео в Евросети. But Natalie wouldn't like that kind of lingo. И там был некоторый язык, который не стоило переводить. We have to apply positive communications. Итак, нам необходимо внедрить позитивный способ общения. Каждый день с каждым клиентом. You got to make him feel wanted and loved. Вы должны научить. Это не так сложно внедрить, чтобы ваш покупатель чувствовал, что его любят, что он особенный. And then you got to perform. You got to do what you said you're going to do. Это надо просто внедрить и просто делать, и больше ничего. See, you can be the nicest person in the world, but if you don't do what you said you're going to do, you have lousy customer service. Если вы не заставите себя быть самым вежливым продавцом, вы просто неудачник. Вы никогда не сможете построить бизнес. And then if you really want to increase your sales, you listen carefully to what the customer is looking for. И если вы хотите стать удачливым продавцом, вам надо очень внимательно прислушиваться к тому, что ищет, что хочет клиент. We tend to do more talking than listening. У нас есть тенденция говорить больше, чем слушать. You're going to be able to significantly increase your sales if you listen and let the customer buy what they want and what they need. Нам надо научиться внимательно слушать клиента и понимать, что он хочет купить и что ему надо. And then the last item is we got to learn about our products. Sorry. We have to learn about our products. И последнее, что надо знать, нам надо хорошо знать наш продукт, наш товар. Your customers can tell within 5 seconds if you know what you're talking about. Ваш покупатель за 5 секунд может объяснить вам, что он хочет. You got to use your own products. Вам надо научиться пользоваться своими собственными товарами. You got to understand why they work. Вам надо хорошо понимать, как работает ваша продукция. You have to walk the talk. Вы должны уметь рассказывать об этой продукции. So these are the 6 principles that I've used since 1980. They work constantly. С 89 года я использую вот эти 6 принципов, которые вы видите на экране, и они до сих пор работают. So for Amway, for the Diamond Alliance, for you to create a service culture, there are several steps I need you to do. И для вас, для Diamond Alliance, для бриллиантов, я хочу, чтобы вы научились делать вот эти несколько шагов. Number one, I need you to think of yourself as a service leader. И первое, что вы должны думать, вы делать это, научитесь думать о себе, что вы лидер сервиса, что вы образец сервиса. You can't duplicate the other companies in Russia because they don't understand it. Вы не можете дублировать работу других компаний в России, потому что вы не понимаете ее. And then secondly, you've got to master technology to increase speed to reduce costs. Вам надо научиться технологиям увеличения скорости обслуживания клиентов. Third, you got to create a customer-friendly environment so it's easy for everybody 24 hours a day to do business with you. И вам необходимо научиться работать с вашими партнерами, чтобы всем с вами было легко и просто сотрудничать. Got to keep in mind that most of your competitors out there. И имейте в виду, что большинство ваших конкурентов это компании, которые работают в России, и они не понимают эти принципы. И у большинства компаний есть правила, политики, какие-то процедуры, которые просто тупизмом полным являются. So if you want to be in the front row, если вы хотите быть в первом ряду, then you have to master some of these skills. Вам необходимо выработать в себе некоторые из этих, все эти навыки. And then you got to effectively build and develop your partners. И тогда дальше вам необходимо научить и обучить ваших партнеров. Now the good news is you got like 8,000 good people in this auditorium right now. Я уверен, что здесь сидят 8,000 хороших учеников, которые готовы это все воспринять. But maybe, Natalie, next year you'll have 16,000. Я надеюсь, Наталья, что на следующем семинаре здесь будет 16 тысяч. And maybe this whole front floor here will all be white tables. И я уверен, что весь партер на следующем семинаре будет из белых столов.
And then we got to train all of our employees on the skills and the art of customer service. И дальше, как я уже сказал, нам надо просто научить наших партнеров тому же высокому уровню обслуживания клиента. See, you could go to any school for the rest of your life in Russia, and there's not one course, one class, one school that's going to teach anybody the skills and the art of customer service. И со временем я надеюсь, что можно пойти в любую школу, в любой класс российской школы, и там научатся преподавать обслуживание клиентов. And then customers value exceptional service. И нам надо научиться эксклюзивности обслуживания клиента. Do you know how they value it? Sorry? Do you know how they value it? Вы знаете, насколько они ценят это? They give you a lot of money. Результатом этой работы ваши клиенты будут давать вам много денег. And then you gotta demand excellence. You have to master recognition. Вам надо научиться поднимать самооценку клиента и признавать ее. The Russian culture is that we don't value people and we don't value customers. К сожалению, в российской культуре присутствует такое, что мы не ценим клиента, мы не ценим покупателя. For today and tomorrow morning, I need you to stop thinking Russian. Я хотел бы, чтобы с сегодняшнего дня вы перестали думать по-русски. I need you to internalize some principles that can help you make a lot more money. Я бы хотел, чтобы вы поменяли многие внутренние принципы, которые помогут вам зарабатывать много денег. Everybody in this room should be able to run circles around any company here in Russia. Я уверен, что каждый человек в этом зале сможет составить огромную конкуренцию любым компаниям в России. You have better quality, better products. У вас лучшее качество обслуживания, у вас самый лучший товар. But that doesn't work unless you have better people. Но это не будет работать, если вы сами не станете лучшим человеком. And that's where all of you come in. Sorry. All of you come in. И это касается абсолютно всех вас. My suspicion is everybody at these white round tables here is very good at making their partners feel special. Я уверен, что все люди, которые сидят за белыми столами, они научились делать своего клиента особенным, считать своего особенным. It's also my suspicion people in the front row make more money than those in the upstairs part. Я так подозреваю, что люди за белыми столами зарабатывают намного больше денег, чем те, которые сидят наверху. All these people put their clothes on the same way you do. Why are they on the front row? Все эти люди изучали тот же самый бизнес, как и вы. Почему они преуспели, а вы нет? If I can get 8,000 of you to be the service leaders in this country, every person in this room will dramatically improve their income. Если мне удастся вот те 8 тысяч человек, которые сидят в этом зале, обучить уровню обслуживания клиента, это значит 8 тысяч успешных людей. Once more. Let me see some кто хочет увеличить свои доходы, я хочу вас видеть, встаньте. Кто хочет больше зарабатывать, я хочу вас видеть. All right. That's my kind of people. Вот это те люди, которых я хочу обучать. Very good. Очень хорошо. Mark Cuban, who's on TV Shark Tanks, the owner of the Dallas Mavericks, a billionaire. Mark Cuban, он миллиардер. Он очень часто появляется на телеэкранах. Said, treat your customers as if they own you. И его мотив — относитесь к клиентам так, как вы бы хотели, чтобы относились к вам. Because they do. Because they do. И он это и делает. He said you have to re-earn your customer's business every day. И он говорит, что вы должны менять свой бизнес каждый день, усовершенствовать. See, your customers don't care what you did last week, they care about today. Вашему покупателю все равно, чем вы занимались неделю назад. Им важно, что вы делаете в данный момент перед ним. All these principles I talk about are really quite easy to implement. И я считаю, что все принципы, которые я вам сегодня даю, очень легки в применении. It's just that most of us in this room have never seen incredible, exceptional service on a consistent basis. Я просто полагаю, что все в этом зале никогда не видели и не знакомились с особым стилем обслуживания клиента. Let me share a service role model, which is Amazon. Я поделюсь с вами некоторыми приемами обслуживания клиента в Амазоне. If I could get you to steal ideas,
copy everything they do, all of you would quadruple your incomes. Если я смогу научить вас быть самой клиентоориентированной компанией в мире, вы станете самыми успешными на вашем рынке. Amazon right now is destroying the retailers in the United States. Amazon сегодня в Америке это самая большая розничная сеть. He's putting a lot of business. Он построил просто огромный бизнес. Most of them have closed a lot of stores. Его конкуренты и многие просто закрылись, когда он заработал. So I want you to listen to some of the principles of an Amazon, because that's what I want you to copy. Я бы хотел, чтобы вы ознакомились с некоторыми принципами работы Амазона. His goal is to be the most customer-centric company in the world. Его задача стать самой клиентоориентированной компанией в мире. Not in Seattle, not in the United States, the world. Не в Сиэтле, не в Америке, а во всем мире. Last year's sales were $136 billion. Уровень продаж в прошлом году был 136 миллиардов долларов. I'm not talking rubles. Я говорю не о рублях. The increase in sales was $29 billion. Рост на 17 год стал 29 миллиардов долларов прибавки. To me, that's a lot of money. Как вы думаете, это большие деньги? A 27% increase in sales. Это 27% роста продаж за один год. They're ranked number one in the world in customer service. Они номер один в мире по уровню обслуживания клиентов. If you were to read all of its media publications, there's four things that they focus on. Если вы будете почитаете все публикации об этой компании, там вы увидите, что они фокусировались всего на четырех вещах. I would like to see you do the same thing. И я очень хочу, чтобы вы делали то же самое, что делали они. Customer obsession. Ориентация на клиента. If I could get 8,000 people in this room to be obsessed over your customers, every one of you will dramatically increase your income. Если я смогу убедить 8,000 человек в этом зале ориентироваться на клиента, я уверен, все вы станете богатыми людьми. Natalie is going to have a bigger problem. Sorry. Natalie is going to have a bigger problem. Я думаю, что у Натальи будет гораздо больше бизнес. Because this convention center is going to be too small. И я думаю, что этот зал такого семинара будет слишком маленький. We're going to fill it full of diamonds. Здесь будет просто одни бриллианты в этом зале. You got to have a heartfelt passion for invention. Sorry. A heartfelt passion for invention, for new ideas. А вы должны быть открытыми к новым идеям, к новым внедрениям в бизнес. A commitment to operational excellence. Вы должны посвятить себя превосходству. And a willingness to think long term. И внедрять эти принципы в течение длительного периода времени. Probably the most important lesson I can teach you from Jeff Bezos, because he's the best in the world at this. И, возможно, самый большой урок, который я хотел бы, чтобы вы усвоили, потому что он самый лучший в мире. He said, if you want to do more of something, make the friction less. И он говорит, что если вы хотите сделать больше, убирайте препятствия. If you want to do less of something, make the friction more. Если хотите сделать меньше, то наоборот возводите препятствия. Buy from you. Easy is it to do business with you? Поэтому, если кто-то хочет что-то у вас именно купить, вам будет очень легко строить бизнес с этим человеком. Make the friction less. Снизьте трение между вами и клиентом. When you go to your local bank, когда вы идете в свой банк, is there a lot of friction? Там очень много ненужных препятствий, ненужного трения между вами. When you walk into your bank, does the security guard say, "Good morning, Vladimir"? Когда вы заходите в свой банк, там у вас на проходной охранник говорит: "Доброе утро, Владимир". Vladimir, I haven't seen you for 2 weeks. How come? Владимир, я вас не видел уже 2 недели. Как вас давно не было? And as I walk into the bank, one of the cashiers says, "Vladimir, come over here. I'll help you." И когда вы заходите в банк, то все клерки этого банка машут вам руками и говорят: Владимир, идите к нам, мы вам сейчас поможем, мы все сделаем, что вы хотите. Is that what happens in Russia? Это такое в России происходит у вас?
So when you go to your local supermarket, the retailers that sell some of the same product lines that you got, do they have security guards? А когда вы заходите в большой розничный супермаркет, там тоже есть охранники, да? And what's a security guard look like? И что там, как охранник выглядит в супермаркете? So, I want everybody in this room to master smiling. Я надеюсь, что каждый в этом зале начнет учиться улыбаться. To call every customer by name. Помнить и называть каждого покупателя по имени. To make every partner, every customer feel special. И чтобы каждый ваш клиент чувствовал себя особо. To operate with speed. И еще один важный момент – это скорость обслуживания. In the last issue of Forbes, the 100 greatest business minds. В Форбсе, когда анализировались самые 100 лучших бизнесов. Bezos said it used to be that if you made a customer happy, they would tell five friends. А если вы сделали клиента счастливым, он обычно рассказывает об этом пяти своим знакомым. He said now with the megaphone of the internet, whether online customer reviews or social media, they can tell 5,000 friends. А если ваш клиент при этом после будет пользоваться интернетом, то об этом узнают сразу около 5000 клиентов. Russia is one of the best countries in the world to operate in. И Россия одна из лучших стран в мире, в которых можно строить бизнес. You have more opportunities in this country than almost anywhere in the world. У вас намного больше возможностей в вашей стране, чем в какой-либо другой стране мира. You want to get every one of your customers selling for you. И вам надо научиться завоевывать максимальное количество покупателей. But the customer service has to be exceptional. Но уровень обслуживания клиента должен быть просто эксклюзивным. Not what you see in your competitors. Теперь что вы видите у ваших конкурентов? See, I've never been in an audience like this. Я был в таких же аудиториях, как эта. Where virtually every one of your competitors sucks at customer service. И мы обсуждали, как они обслуживаются, как они обслуживают клиентов. Они делают это ужасно. I think it is so easy for everybody in this room, this convention hall, to dramatically improve sales. Я абсолютно уверен, что люди, которые собрались здесь, могут невероятно повысить качество обслуживания клиентов. But you gotta stop thinking Russian like you've seen with these different retailers. Но, пожалуйста, перестаньте мыслить по-русски. Это то, как вы видели, как вас обслуживают в ваших розничных магазинах. Amazon 480 million products. Amazon продает от 40 до 80 миллионов товаров. Bezos' salary is only $81,800 a year. Ему принадлежит, владельцу принадлежит около 20%, его зарплата составляет 81-82 тысячи долларов. Last year he increased his net worth $30 billion. И он в прошлом году на 30 миллиардов поднял уровень продаж. He's now the second wealthiest person in the world. Он сегодня второй самый богатый человек в мире. So one reason I want you to copy Jeff Bezos and Amazon. И вот одну вещь я хочу, чтобы вы скопировали у Bezos'а в Амазоне. So all of you can join in wealth. Все вы можете стать богатыми. There is no company in the world, in my opinion, that has a better grasp of customer service than Amazon. Я уверен, что на сегодняшний день нет лучшей компании, чем Amazon по уровню обслуживания клиентов. He said we dramatically lowered prices. И он сказал, что мы невероятно снижаем цены. Further increasing customer value. И одновременно повышаем качество обслуживания клиентов. Word of mouth remains the most powerful acquisition tool we have. И мы практически не имеем конкурентов в этой области. I see Amazon spending virtually no money on advertising. И я обратил внимание, что Amazon практически не тратит никаких денег How на рекламу. How in the hell do you grow $29 billion in one year without advertising?
как они без рекламы смогли так резко повысить на 29 миллиардов долларов за год? Как они смогли это сделать, не рекламируясь? You do it by providing a better customer experience than anybody else in the world. Единственное, что они сделали, они внедрили самые лучшие технологии в обслуживание клиентов. In June, he announced the purchase of Whole Foods, a major supermarket chain with 450 stores. В июне заработал Whole Foods, это сеть супермаркетов. Whole Foods has got incredible quality, but high prices. И там невероятно большое количество товаров и очень высокие товары, цены. They already started to impact pricing because they're going down. И они сейчас работают на снижении цен. So here's what happens when you're a customer service role model. Вот что происходит, когда вы выбираете пример для подражания, это высокий уровень обслуживания клиентов. He took Kroger, the largest supermarket chain in the United States. Он, сеть Kroger потеряла более 7 миллиардов долларов рыночной стоимости. The Kroger stock on 36%. И акции Kroger упали на 36%. He knocked off $7 billion in value. Они ушли вниз на 7 миллиардов долларов. Food retail stocks are down 20%. Полные склады битком забиты товаров и 20% падения стоимости оборота. Because everybody knows that Amazon is the best. Просто потому что все знают, что на сегодняшний день Amazon самый лучший. And they know that he's going to destroy the supermarket industry. И они знают, что он является просто примером идеальным в розничной торговле. Natalie, wouldn't it be great if you could destroy the retail supermarkets and the retail businesses here in Russia? Вы представляете, как будет здорово, если здесь, в России, вы просто разрушите розничную сеть только тем, что будете повышать уровень обслуживания клиента. That's what happens if Amway becomes. И это произойдет. Amway способен это сделать. The role model for great service. Потому что это будет пример для подражания обслуживания клиентов. So you got to be careful because your competition is so bad. И вам надо быть внимательным. У вас, собственно говоря, конкурентов-то здесь нет. У вас слабые конкуренты на рынке. Bezos said we will continue to focus relentlessly on our customers. Поэтому в дальнейшем мы будем максимально концентрироваться на качестве обслуживания клиента, на клиентах. And now they have Sunday delivery. Теперь у них есть еще доставка. So let's say that you're in Minneapolis, where I'm from. Sorry. Let's say you live in Minneapolis, where I am, or New York City. Допустим, вы живете в Миннеаполисе, как живу я. Допустим. And you wake up and the baby is crying. Вы просыпаетесь ночью, потому что заплакал ребенок. It's 8 o'clock in the morning. Сейчас 8 утра. It's snowing out. Идет снег. It's cold. Холодно. And you find out that there's no other diapers for the baby. И вы видите, что подгузников для ребенка, они закончились, их нету. So now you have a choice. И у вас есть выбор. You can leave your nice house, warm. Вы можете покинуть свой теплый, замечательный дом. And go out and try to hope that you can find a retail store on Sunday that's open in the morning. И в 8 утра мчаться куда-то в надежде, что вы найдете какой-нибудь открытый магазин. Or you can get your iPhone out. Или вы достаете свой iPhone. Punch in the Amazon website. Заходите на сайт Amazon. And order diapers that'll be delivered in 1 hour. И заказываете, чтобы подгузники были доставлены через час. Now, if you don't want to pay the $7.99 for 1 hour delivery, if you wait 2 hours, it's free. А если вы вас обслужат не один час, а через 2 часа, вы не будете платить около $8 за доставку. So now the question is, if the baby is screaming. И теперь вопрос: если плачет ребенок, how long can you tolerate that before you get the diapers? Сколько вы будете переносить эту ситуацию, пока вам будут доставлять подгузники? So now they have 1 hour delivery in 5,000 cities. Сейчас они организовали в 5000 городов доставку в течение 1 часа до дома. 2 years ago they didn't have any. 2 года назад у них вообще не было доставки. So
think differently. Нам надо научиться мыслить по-другому. Amazon understands convenience. Компания Amazon понимает, что такое удобство клиента. Speed. Они понимают, что такое скорость обслуживания. Now, some of you might be doubting what I'm talking about in this room. Многим из вас, может быть, не совсем понятно, о чем я сегодня с вами говорю. In May of 2003, I invested $1,000 each in 9 service leaders. В 2003 году я вложил $1,000 в своих клиентов. As of October 9 лидеров 5, сервиса. As of October 5. As of October 5 of this year. И к 5 октября 2017 года. That 9,000 was worth $58,226. 9,000, которые я вложил, 58,000 принесли мне. That $1,000 in Amazon is worth $31,302. А 1,000 вложенная в Амазоне дает прибыль в $31,302. I need you to believe in your heart. Я хочу, чтобы вы в своем сердце верили. That if you become a service leader, you're going to become really, really rich. Если вы научитесь высокому качеству обслуживания и станете лидером сервиса, вы станете очень богатым человеком. When I first started, I said it's the only competitive weapon you could use, and you have a 20-year lead time. Когда я начинал, я не знал тогда, что эффективность моих знаний продлится на 20 лет. All the retailers know what Walmart or what Amazon is doing. Все розничники, включая Walmart, сейчас просто не понимают, почему Amazon такой эффективный. It's destroying them. Это просто разрушает их розничные сети, Because разрушает их бизнес. People value speed and great prices and great service. Потому что люди ценят высокий уровень обслуживания и высокую скорость и качество обслуживания. Now one of the secrets of Amazon is they're exceptional at speed. И один из секретов бизнеса Amazon – это невероятно высокая скорость работы. Most of us are slow. Большинство из нас работает медленно. So when I talk about speed, I'm talking about how do you dramatically reduce the time it takes to get anything done. Когда я говорю о скорости, речь идет о том минимальном количестве времени, когда вам клиент заказал продукт и когда он его получил. Within Amway, I'd be challenging you, thinking about how can you deliver products on Sunday. Мне интересно, в бизнесе Amway, возможно ли в воскресенье в течение одного часа доставить товар вашему клиенту? But see, if you have products in inventory, you could help your customers, your partners do that. Смотрите, как вы можете это сделать. Если у вас есть небольшой собственный склад, вы сможете в воскресенье обслужить своего клиента быстро. Culturally and socially speaking, it's not in our nature to think with speed. Во всех, со всех подходов скорость обслуживания будет играть огромную роль. Most of us have a slow mindset. К сожалению, у большинства из нас очень медленная скорость мышления. People want things in today's environment fast. They want it now. Люди хотят получить свой товар сегодня, сейчас и быстро. So speed does not forgo quality for the sake of finishing faster. Скорость не означает быстроту и чтобы от этого страдало качество. It shows everybody you can over-deliver on your promises. Скорость говорит о том, что вы просто превосходите ожидания вашего клиента в хорошем смысле. Challenges include your mindset and empowerment. Вызов заключается в том, что в способе вашего мышления. And the barriers are your company's policies and procedures and systems. И барьеры и политики вашей фирмы – это технологии, которые она применяет. When Jeff Bezos and Jerry Yang from Yahoo and Steve Case from AOL were asked, what's the source of your competitive advantage? Когда Jerry Yang, Yahoo, Steve Case и их конкуренты. He said, a customer experience superior to anything my competitors can have. Их политика заключается в том, чтобы создание у клиента такого опыта, который конкуренты не смогут повторить, не смогут ему дать. That should be easy for anybody in this room. Я абсолютно уверен, что любой человек в этом зале сможет этим овладеть легко. If you do that, that's how you get into the front row.
и люди, сидящие за первыми столами, давно этим овладели и владеют этим. So one of the core things we got to work on is our self-concept. И ключевой момент этой концепции на сегодня. The greatest limitations each of us have are self-imposed. Самые большие ограничения – это те ограничения, которые находятся у вас в голове, ваши собственные ограничения. I probably shouldn't tell you this. Я обещаю вам. But when I graduated from college, I had the lowest grade point and grade point average of anybody in my class. Sorry. I had the lowest grade point average of anybody in my class. Если вы не контролируете то свои мысли, кто-то другой за вас это сделает. I just make more money than anybody I graduated with. Я научился зарабатывать намного больше денег, чем те люди, с которыми я учился в колледже, благодаря этим принципам. See, if you don't control what you think about yourself, somebody else will. Любой другой превзойдет вас, если вы не будете работать над собой и повышать уровень своей работы. Could be your girlfriend. Это может быть ваша девушка. Your parents. Это могут быть ваши родители. A friend. Ваши друзья. A spouse. Ваша муж или жена. One's attitude, not aptitude, is the chief determinant of your success. Отношение, ваше отношение к делу – это главный принцип, который повлияет на ваш успех. There's only one reason there's not more people up in the front row. И есть только одна причина, почему не так много людей сидят здесь за белыми столами. You don't dream enough. You don't have. You've not removed self-imposed limitations. Вы не настолько широко мечтаете, вы не настолько эффективно убираете барьеры из своей головы. Nobody up front here that's a diamond is any smarter than any of you in this room. И поверьте мне, ни один из бриллиантов за белыми столами не умнее, чем вы, сидящие там дальше. They just learned to dream, to visualize, to see themselves as they can be. Они просто научились мечтать, мечтать и видеть себя в другой жизни. I'm working with my grandson who lives in China. Я работаю сейчас над воспитанием своего внука, который живет в Китае. He just turned 8 years old. Ему только что исполнилось 9 лет. I'm going to teach him how to become the wealthiest person in China. И я обучаю его, как стать самым богатым человеком в Китае. I have him reading one self-improvement book every week. Я научил его читать каждую неделю одну книгу по самосовершенствованию. I teach him how to invest. Я обучаю его инвестициям. I think all of you could become wealthy. Я уверен, что каждый из вас может стать богатым человеком. The first thing we have to work on is our mind. Первое, над чем с вами предстоит нам работать, это наш мозг. Because we have a ceiling of cement that's about this high over our head. Чтобы мы поняли, что потолок практически не существует потолка над нашей головой, мы можем расти и расти. We have too many people telling us why it's not possible. Слишком много людей в нашей жизни говорят нам о том, что это невозможно. You got to be careful who you share your dreams with. Вам надо быть осторожными с теми, с кем вы делитесь вашими мечтами. Now William is underlining the books and all the key ideas that he sees. He has a yellow highlighter I gave him. Мой внук Уильям, он не просто читает книги, он подчеркивает в этих книгах. Now his parents supported. И его родители поддерживают его. They work for God. They're both missionaries. Они у них Божья миссия, они миссионеры. But I'm going to show my little grandson how to become wealthy. Но тем не менее я решил обучить своего внука, как стать богатым человеком. I would like each of you in this room to become wealthy. И я хочу, чтобы каждый в этом зале стал богатым человеком. If I could get everybody in this room, если бы я смог заставить каждого в этом зале, to read one self-improvement book a week for the rest of your life, you will all quadruple your income. Если бы я вас заставил или научил читать одну книгу по самосовершенствованию в неделю, вы бы стали невероятно богатым человеком в своей жизни. So self-imposed limitations are the biggest barriers to your success. Самые большие барьеры вашего успеха – это ограничения, которые вы сами себе ставите. It's not Amway.
Amway тут ни при чем. It's not Russia. А Россия тут не при чем. It's self-imposed barriers. Это барьеры, которые человек поставил себе сам. When I was 22 years old, когда мне было 22 года, I did my first net worth statement. Я начал свои первые опыты обучения. Because I grew up poor. I had no money. У меня не было денег, я вырос в бедности. I did not like being poor. И мне очень не понравилось быть бедным. Do you like being poor? Кому-нибудь нравится здесь быть бедным? So, I had a goal to become a millionaire by age 30, which I did. И я решил стать миллионером, и в принципе у меня это получилось. But since I was 22 years old, I have been reading at least one self-improvement book every month for the last 45-50 years. Из 22 лет я завёл себе правило читать одну книгу в месяц, книгу по самосовершенствованию, по росту личности. We spend more money on shaving cream and hair and all that other stuff. I'd like you to spend a little bit of your money on your mind. Я бы хотел предложить людям, которые тратят деньги, определенную сумму денег на бритвенные принадлежности, на прическу, попробуйте тратить эти деньги на саморазвитие. See, the question is, are your partners trained in policies and rules or principles? Поэтому вопрос стоит так, какими принципам будете следовать вы и ваши партнеры? Now, let me give you another example of a role model of great customer service. Еще я хочу вам пример для подражания, один пример для подражания показывать по обслуживанию клиентов. I've had a chance to work with Metro Bank and Vernon Hill for the last 20 years. Последние 20 лет я работал с Метробанком. In 1973, he started a bank with 7 employees. В 73 году у них было всего 7 работников. In 2007, he sold the bank, they had 10,000 employees. В 2007 их стало уже 10 тысяч. The house on the left is his house in New Jersey. Это дом владельца бизнеса на картинке. It's like 50,000 square feet. Нью-Джерси. 50 тысяч квадратных метров этот жилой дом занимает. On July 29, he took the principles that he implemented at Commerce Bank and started Metro Bank in London. В 2009 году он открыл в Лондоне филиал Метробанка. They started with 40 employees, today they got 2,800. Он в 2010 году начал с 40 сотрудников. So everything at Commerce Bank, everything at Metro Bank is based on word-of-mouth advertising. Все бизнес Метробанка построен на финансировании рекламы. And the only way to succeed with word-of-mouth advertising is to have an incredible customer experience. И если вы работаете в зоне рекламы, у вас должен быть невероятно богатый опыт по обслуживанию клиентов. Think about the Olympics in Sochi. А вот подумайте об Олимпийских играх, которые были в Сочи. Do you remember the athletes that did not win a gold? Как вы думаете, там был хоть один атлет, который бы не хотел завоевать золотую медаль? If they didn't win a gold, nobody cares. Если они не хотели золотую медаль, то кому они нужны? The people in these round tables, these white tables in the front row, are gold medal winners. Люди, которые сидят за белыми столами, это люди, которые завоевали золотую медаль в своей жизни. But there's no limit. Но у вас нет ограничений. It's not like the Olympics, where there's only a limited number of people. У вас не Олимпийские игры, где только ограниченное количество золотых медалей. Entire room could be filled with diamonds. Весь этот зал может стать бриллиантами. So I want you to just internalize a few ideas from Commerce Bank and Metro Bank. Я хочу поделиться с вами некоторыми идеями Коммерсбанка и Метробанка. So the average size bank in America is $50 million in deposits. Commerce Bank had $120 million. Отделение банка среднего размера в Америке это примерно уставной капитал $50 миллионов, а в Коммерсбанке их 120. The medium new bank branch grows to $19 million in 5 years. И среднее отделение банка достигает 19 миллионов в обороте, во вкладах клиентов в течение первых 5 лет. Commerce Bank reached $87 million. А Коммерсбанк привлек $87 миллионов. Против 19. И единственное, на чем они фокусировались, это был эксклюзивнейший уровень качества обслуживания клиентов. In most parts of the world, banks are really bad at customer service.
А в большинстве банков на территории земного шара качество обслуживания клиентов очень плохое. So Metro Bank was started on July 29, 2010. Metro Bank начал в июле 2010 года. I happened to be one of the investors in the bank. Мне посчастливилось быть одним из инвесторов этого банка. My grandchildren have stock. И мои внуки тоже стали инвесторами. My wife, my daughter, my son have stock. Моя жена, моя дочь, мой сын тоже инвестировали. He had a 470-time return on investment with Commerce Bank. 470% роста показал этот банк. So the average bank branch grows deposits at a rate of $1 to $2 million per branch per year. Обычно средний банк это всего $2 million дает одно отделение в год роста. Commerce Bank grew $18 million annually. Commerce Bank показал 18 миллионов долларов в год на одно отделение банка. Metro Bank has grown $112 million per branch per year. Показал результаты $120 million на одно отделение в росте. Now, the reason I use financial numbers. Почему я вам привожу финансовые цифры? Some of you are sitting in the back of this room. Some of you are sitting in this hall. Некоторые люди сидят не в первых рядах в этом зале, а дальше. Thinking, you know, this is Russia. Постарайтесь перестать думать по-русски. It would never happen here in Russia. В России такое произойти не может. Well, let me tell you what. London does not have very good customer service. А знаете, почему в Лондоне нет нормального качества обслуживания клиентов? And they are proving what happens with great customer service. И они доказывают, что происходит, если внедрить высокий уровень обслуживания. They're now open 7 years. They have not spent $1 on advertising. Они не тратят в последние 7 лет они ни одного доллара не потратили на рекламу. All word of mouth. All word of mouth. Использовалось только сарафанное радио от человека к человеку. They're open Monday to Friday from 8 a.m. to 8 p.m. Они открываются в пятницу с 8 утра. They're open on Saturdays from 8 a.m. to 6 p.m. В субботу они работают с 8 утра до 6 вечера. And they're open on Sundays from 11 to 5 p.m. И воскресный график это с 11 до 5 вечера. All right. Do your banks in Russia have those kind of hours? А кто-нибудь в России банки работают в таком режиме, практически без выходных? They're voted number one in the UK for customer service of every business in the country. They're number one. Этот банк сегодня номер один в Англии по уровню обслуживания клиента. You can call their call center 24 hours a day, 7 days a week, and a live person answers the call. И вы можете позвонить, связаться с ними 24 часа в сутки, 7 дней в неделю. They don't have the IVR system. У них нет системы автоответчиков. Push one for English. Вы нажимаете, push two for Russian. Какой язык вам нужен, английский или русский? Push three to go to hell. И потом нажмите тройку, чтобы попасть в ад. You got to make it easy for people to do business with you. Сделайте так, чтобы вашим партнерам было легко с вами работать. They're 78 hours a week. 79 часов в неделю. He said that's because we're in the account opening business. Они занимаются бизнесом по открытию счетов для клиентов. Taking business away from our competition. И они просто выводят в зону неконкурентности свой бизнес. If с ними невозможно конкурировать. If you want to sit at the front table with the diamonds, then you got to be open at hours convenient to your partners. Если вы хотите сидеть с бриллиантами за белыми столами, вы должны выделить максимум удобства обслуживания клиентов. Only if you want to get rich. Only if you want to make a lot of money. Но только в том случае, если вы хотите стать богатыми и научиться зарабатывать деньги. Only if you get tired of sitting in the stands right up there instead of at the front. И только если вы устали сидеть вот там вот наверху в неудобстве и хотите пересесть на удобное кресло вперед. И стратегия заключается в том, чтобы только повысить качество обслуживания, обучать и помогать вашим клиентам и партнерам.
This is my grandson William on the right opening an account back in July of this year. Это мой внук открывает свой собственный счёт в банке в июле этого года. The average US branch does well to open 25 new accounts a month. А средний банк открывает 25 новых счетов в месяц. Commerce Bank opened 300 a month. Коммерсбанк открывает 300 счетов в месяц. Metro Bank opens 750 new accounts a month per location. Метробанк открывает 750 счетов в месяц на каждое отделение банка. If I could get everybody in this room, 8,000 people. Если здесь 8,000 людей, которые присутствуют, copy Amazon. Скопировали идею работы Амазона или Метробанка. All of you are going to be sitting at the front row. Все бы вы здесь сидели на первом ряду. So as of July 25, after 7 years, total deposits have increased to $12.7 billion. Sorry. Deposits increased to $12.7 billion. First line. Общая сумма по вкладам превысила 12,7 миллиардов долларов. Это рост почти на 50%. In the previous quarter, they had 58,000 new customers. До этого они делали всего 58 тысяч клиентов в квартал. On their 10th anniversary, they'll have $39 billion in deposits. И к своему десятому, ну, десятилетию они уже 50 отделений подняли на этот уровень. Could be the most powerful business in this country. Я абсолютно уверен, что бизнес Amway в России способен стать самым мощным бизнесом в стране. If you become the best at customer service. Если вы научитесь быть лучшими в обслуживании клиента. See, you have a better advantage than Metro Bank and Amazon. У вас есть лучшее преимущество, чем у Амазона и Метробанка. Your competition's really bad. Потому что ваши конкуренты очень слабо работают, низкокачественно работают. So either you accelerate or you die. Либо вы научитесь этому, либо вы погибнете. I'm going to just skip here. So one of the skills I need you to do is to remember the customers. Одним из навыков, которым я хочу научить вас, это помните своих клиентов. So again, think of all the businesses you go in that you've been in every week for the last 10 years. Вы должны за последние 10 лет знать каждого человека, который пришел к вам в бизнес. Ваши клиенты, ваши партнеры должны ценить вас, узнавать вас. Они должны помнить ваш сервис. Они должны чувствовать себя более важными в ваших глазах. Узнают и называют ли вас по имени ваши клиенты. So I think remembering the customer's name is probably the most valuable thing you can ever do. Я думаю, самое лучшее, что вы можете внедрить в свой бизнес, это помнить поименно всех своих покупателей. You are in a personal business. У вас личностный бизнес личных отношений. For each of you, it should be easy to make that partner, that customer feel special. А для каждого из вас должно быть целью вашего клиента сделать особенным. To use their name. Называть его, знать и называть его по имени. Watch this video. Посмотрите вот это видео. Спасибо, что позвонили DigiCalls. Меня зовут Джессика. Чем могу помочь? Я хочу поменять свой тарифный план. Вы мне можете помочь? С удовольствием. Вы звоните со своего телефона? Ну да, я звоню со своего телефона. Хорошо, господин Джоэс Гилберт. Меня зовут Хосе, а фамилия моя Жильберто. Извините, господин Гилберт, но habla español. Вы меня поняли? Вообще-то это португальское имя, я из Бразилии. А это рядом с Мексикой? Да, рядом с Мексикой. Вы нашли мою учетную запись? Минутку, господин Гилберт, пока ищу. У меня перерасход по времени звонков, а прошла всего только половина оплаченного периода, так? Уже нашла. Если я изменю тарифный план, мне не выставят счет за лишние минуты в этом месяце? Конечно, господин Гилберт, но вам придется подписать новый контракт на 2 года. Что? А без этого никак нельзя? Никак, Хосе. Что?
Никак, Хосе. Нас ведь зовут Хосе, не так ли? Мне не нравится, что вы смеетесь над моим именем. Я могу поговорить с вашим начальником? Это была просто шутка. Алло? Алло? Остановите видео и перейдите к упражнению номер 10 книги участника. Этикет обращения по имени требует внимательно слушать и уважать ваших клиентов. Послушайте, как клиент произносит свое имя, и сразу повторите его вслух, чтобы клиент мог вас поправить при необходимости. Примите во внимание, что одно и то же имя на разных языках может звучать по-разному. Уважайте и признавайте культурные традиции обращения к людям. Лучше обращаться к человеку более официально, чем допустить фамильярность. Если вы не знаете, как правильно обращаться к человеку или сомневаетесь, просто спросите. Всегда лучше переспросить, чем строить догадки. Спасибо, что позвонили в DigiCalls. Меня зовут Джессика. Чем могу помочь? Я хочу поменять свой тарифный план. Вы можете мне помочь? С удовольствием. Вы звоните со своего телефона? Да, я звоню со своего телефона. И вас зовут? Меня зовут Хосе. Хосе. Жильберто. Жильберто. Спасибо, я открыла ваш аккаунт. Могу я спросить, как правильно произносится ваше имя? Хосе Жильберто. Жильберто. Правильно? Жильберто? Нет, Жильберто. Жильберто. Да, точно. Извините за настойчивость, господин Жильберто, мне просто надо было уточнить, как правильно. Нет, все нормально, спасибо, что спросили. Это испанское имя? Вообще-то португальское, я из Бразилии. Очень интересно. Хорошо, господин Жильберто, а чем я могу вам помочь? У меня перерасход по времени звонков. Правильно ли я понимаю, что если я изменю тарифный план, мне не выставят счет за лишние минуты в этом месяце? Совершенно верно, господин Жильберто, но вам придется подписать новый контракт на 2 года. Ну вот, у меня только что закончился предыдущий контракт, и я не хотел заключать новый. Ну, если вы поменяете тарифный план с сегодняшнего дня, могу предложить вам последнюю модель смартфона бесплатно. Самую последнюю модель? Я как раз подумывал о такой. Ну тогда вам просто повезло, господин Жильберто, поскольку я могу придержать одну модель для вас в магазине. В 3 милях от вашего дома. Можете забрать ее прямо сегодня. А как нам все это проделать? Я готов поменять тарифный план прямо сейчас. Я рада, господин Жильберто. Тогда мне понадобится еще кое-какая информация о вас. Вау, отлично. Did you like that? Вам понравилось? What I teach are very simple skills. То, чему я вас буду обучаю, это очень простые навыки. You don't see any business in Russia doing this. Вы видели, вот многие бизнес вот так вот работает в России. The goal for Amway, Natalia. Кроме Amway. Should be to be the largest, most successful, most profitable business in Russia. Цель бизнеса Amway стать самым большим и самым доходным бизнесом в России. And we have to fill this hall with diamonds. И мы, наша задача — наполнить этот зал бриллиантами. Это значит, что если каждый из вас станет бриллиантом, вы будете зарабатывать больше денег. Это значит, вы будете хорошо обслуживать и помогать своим клиентам. Я хочу, чтобы вы перестали думать по-русски, а начали думать как лидер качественного обслуживания клиентов. И мотивировать ваших партнеров, чтобы донести тоже до них это послание. Вы должны фокусироваться на навыках и техниках. Надо строить людей, поднимать людей изнутри. Надо научить людей, как обращаться с клиентами. Нам надо поднимать человека. Один из самых важных навыков – это делегировать полномочия. И это самая сложная вещь, которую необходимо научить каждого из вас. А мое определение внедрения силы в делегировании полномочий
to make fast decisions every day on the spot in favor of the customer. Это значит, надо научить всех ваших партнеров принимать быстрые решения каждый день и решения в угоду вашему клиенту. Every day your single focus should be to have over happy customers. Каждый день вашей главной задачей должно быть сделать вашего клиента счастливым. People with money don't like rules and policies and procedures. А люди, у которых есть деньги, которые готовы их платить, не любят промашки, тянучку времени, процедурные процессы. Your customers want you to make fast decisions on the spot, and it better always be in favor of the customer. Ваш клиент хочет, чтобы вы принимали быстрое решение в его интересах и прямо сейчас. The number one reason we don't use empowerment is we're afraid we're going to get fired. И первая причина, почему мы не внедряем делегирование. You're independent business people. You don't need to worry about that. Вы не ограничены какими-то правилами, потому что вы независимые предприниматели. Вы не обязаны следовать каким-то ограничениям. You're never going to be a service leader without empowerment. Вы никогда не сможете стать лидером сервиса без делегирования полномочий. Очень много раз самых разных вещей происходит каждый день. Now you got to understand your supermarkets and your retailers, they don't know how to spell the word empowerment. Вы должны понимать, что делегирование полномочий эффективно не применяется у ваших конкурентов в супермаркетах. To be honest, you want to be the opposite of what every retailer in this country does. Ваша задача, честно говоря, стать более эффективным работником, чем все сотрудники супермаркета в этой стране. Just imagine what you could do with a room full of empowered workforce, empowered partners. Вам надо проникнуться и понять, как делегировать полномочия вашим партнерам в бизнесе. So you gotta get your partners to make empowered decisions. Вам необходимо научить ваших партнеров делегировать полномочия своим партнерам. You have to support them, you have to reinforce it. Вам необходимо поддерживать их, recognition. Признавать их заслуги, их успехи. See, half the money that companies spend on advertising is wasted. Вы знаете, что половина денег, которые компании тратят на рекламу, это деньги, просто выброшенные на ветер. Nobody knows which half. Никто не знает, куда они улетают. Now you got a customer on in front of you or on the phone. У вас клиент перед вами или вы говорите с ним по телефону. And they got a problem. У него проблема. You got to ask yourself. Вы должны задать себе вопрос. Do I want to sit in the front row? Я хочу сидеть в первом ряду в зале. And make the big money. И зарабатывать хорошие деньги. These people make empowered decisions. Вот эти люди принимали решения по делегированию полномочий. So you got to learn to give away products. Вам необходимо изучить качество товара. You got to learn to be flexible. Вам надо научиться быть гибким в общении. You have to learn how to love your customer. И вам надо научиться любить своего клиента, покупателя. So empowerment is not about breaking the rules, but bending them to keep the customer happy. Делегирование полномочий означает не разрушение всех правил, а просто эксклюзивное обслуживание клиентов. I'm going to teach you a little English. Я хотел бы, чтобы вы поучить вас английскому. I need everybody to stand. Я хочу, чтобы все встали. I need you to repeat after me with a lot of energy. Я хотел бы, чтобы вы повторили за мной с максимальной энергией. Can we put up on the screen the words? Пускай эти слова будут на экране. Whoops, it's this one. This is the one I want. Okay. Empowerment. Делегирование полномочий. Делегирование полномочий. Empowerment. Делегирование полномочий. No translations. No translations. Empowerment. Empowerment. Now, empowerment. Empowerment. Is having. Empowerment is having millions and millions. I need energy.
Мне нужна ваша энергия. Empowerment is having. Let's do it again. Empowerment is having millions and millions and millions and millions of overhappy customers. Спасибо. You have now learned English. Теперь вы изучили английский язык. I have limited time left because I'm a little bit over. Is that okay? Я уже превысил свое время, правильно? So, let me talk about service recovery. Давайте поговорим о работе над ошибками с претензиями. In your business, в вашем бизнесе, sometimes bad things happen. Иногда происходят некоторые промашки, неприятные вещи. People make mistakes. Люди совершают ошибки. You have a choice. И вы должны проследить их. You can say, вы должны попрощаться с этими ошибками. Or you can say, I want to keep the customer. Или ваша задача все-таки удержать клиента. Would you like to learn how to take a customer that's so upset with you? I was thinking swearing, but people in Russia wouldn't swear, would they? Igor? В России люди ругаются матом или нет? Мне хочется сейчас ругнуться. So how do we take that person from hell to heaven in 60 seconds or less? А как за 60 секунд или меньше поднять в рай злого покупателя после вашей промашки? So service recovery creates an experience that's so remarkable that everybody has to tell every friend they have. Работа с претензиями покупателей дает самые максимальные результаты из тех, которые я знаю. So there's four steps. И есть четыре шага. Number one, act quickly. Номер один – это реагируйте быстро. All this has to happen in 60 seconds. Все это должно произойти за 60 секунд. Вы не должны тянуть время и опираться на какие-то правила. Secondly, you gotta act quickly. Второе, вы должны приступать к действию очень быстро. Hold it. Okay. Secondly, you gotta take responsibility. Второе, примите на себя ответственность за ошибку. Now, in the United States, I'd say that at least 80% of employees, when there's a problem, lie. Я вам скажу, что в Америке 80% работников они просто бездарно работают. They just want to get rid of the person. От таких людей надо избавляться. So you don't place blame. Sorry. You don't place blame. Вы не должны находить виноватого. Just take responsibility. Вы должны принимать ответственность за ошибку, за промашку на себя лично. The third thing, and by the way, when you tell a customer that I'm sorry, sir, we have a policy and a procedure here at Amway. Когда вы говорите своему клиенту, извините, но у нас есть вот такие особенные правила, поэтому я не могу ничего исправить. That's like pouring gasoline on a fire. Это все равно, что вылить бензин в огонь. So you gotta ask yourself. Вы должны задать себе вопрос. Do you want to be rich or poor? Я хочу быть богатым или бедным. If you want to be rich, you gotta master service recovery. Если вы хотите быть богатым, вам надо учиться работать с ошибками, с промашками. The third thing is we gotta be empowered. И третья вещь, мы должны обладать возможностью исправить ошибку. You have to make fast decisions. Чтобы вы научились принимать быстрые решения. And the fourth is we have to compensate. И четвертое, у нас должна быть возможность компенсировать эту ошибку. So if somebody bought some detergent from you, если кто-то купил какой-то товар у вас, and a month later they said, you know, I got ripped off. И через месяц он говорит, что товар некачественный. This stuff really is not working. Товар не работает. You could say, I don't believe you. Вы можете что сказать? Я тебе не верю. Goodbye, Mr. Customer. До свидания, мистер покупатель.
Ты говоришь мне неправду. You can say begrudgingly, I will replace the detergent. Но вы можете сказать по-другому. Я заменю вам стиральный порошок. Or you could say, Vladimir. Но вы можете сказать, Владимир. I apologize for the problem that you had with the detergent. Я приношу свои извинения за проблему, которая у тебя возникла со стиральным порошком. Here at Amway, we stand behind our products. Мы в Amway очень высоко качим, ценим качество продукции. Because of the inconvenience. Из-за тех неудобств. In addition to replacing the detergent. В дополнение к тому, что я заменю этот стиральный порошок. We have some new products that we've just come out with that I'm going to give you complimentary. У нас есть некоторые новые товары, которые только вышли на рынок, и я дам тебе как комплимент, просто так их. That's service recovery. Вот что означает работа с претензией. You have a choice. У вас есть выбор. Goodbye, Mr. Customer. Попрощаться с покупателем навсегда. Or you get the customer so excited. Или вы можете доставить огромное удовольствие, привести в восторг вашего покупателя. И он потом будет рассказывать всем своим друзьям и соседям о вас. At Amway, you have a lot of products and services that have high value, low cost. У вас в Amway есть такие товары, которые имеют большую ценность, но низкую цену. If you are too cheap, it has no impact. Если вы будете давать что-то слишком дешевое, оно не возымеет действия. So you got to learn to be generous. Вам необходимо научиться быть щедрым. If you practice service recovery. Если вы будете практиковать работу с претензией, вы можете клиента, который расстроен, screaming. И он уже визжит от ярости, и он говорит вам, что он никогда в жизни, до конца своей жизни не будет с вами иметь никакого дела, и в 60 секунд вы переворачиваете этого человека. Where they think they're dealing with the greatest person in the world. И через 60 секунд вы сможете заставить человека поверить, что он сейчас общается с самым великим продавцом в мире. Natalie, I'm running a little over time. Я немножко превысил свое время. Do you want me to cut it, or do you want me to take another 5 or 10 minutes? Остановиться сейчас или 5-10 минут еще? Keep going. Okay. Yes. Спасибо. Have any of you ever bumped into an irate customer? Кто-нибудь из вас сталкивался с ситуацией, когда перед вами разъяренный, обиженный, сердитый клиент? Or maybe an irate spouse? Или, может быть, супруг или супруга? An irate girlfriend or boyfriend? Или, может быть, парень или девушка? An irate boss? Может быть, ваш начальник? So these are 6 skills you want to master. Так вот, вам необходимо овладеть 6 навыками. Because maybe you're at 7:30 in the morning. Возможно, сейчас 7:30 утра. Somebody is on the phone screaming at you. И вам звонит клиент в 7:30 утра и, ну, буквально орет на вас. It's Sunday morning. Воскресенье утро. You got a choice. И у вас есть выбор. You can say goodbye, Mr. Customer. И вы можете ему сказать: до свидания, покупатель. I really didn't want to sit at the front tables. Я уверен, что за первыми столами никто такого не делал никогда. Or you can decide to figure out how to calm that customer down so they fall in love with you. Или у вас есть выбор задуматься над тем, как его успокоить, чтобы все-таки оставить себе клиента. So 6 steps that I would encourage you to think about. Итак, 6 шагов я хочу, чтобы вы поняли и научились. Listen carefully. Выслушайте клиента внимательно. Say ha-ha, I understand. Говорите ему: да, да, я вас понимаю. Your objective is to calm the customer down. Ваша главная цель на первом этапе – это успокоить вашего клиента. And then secondly, you wanna второе, что надо сделать. Put yourself in the customer's place. Поставьте себя на его место. I can understand that it took a week to get the product.
and it was longer than expected. Я вас понимаю, что вам пришлось целую неделю ждать ваш заказ, и я понимаю, что вы не ожидали такого длинного времени. Ask questions that address their concerns. Задавайте такие вопросы, которые будут свидетельствовать о том, что вы хорошо понимаете его состояние. So was the real issue that we were 2 days late on the delivery. На самом деле речь идет о том, что товар доставлялся всего на 2 дня дольше, чем он ожидал. Pull him out of the emotional state. Его надо вывести из возбужденного эмоционального состояния. Затем надо сделать ему какое-то предложение по улучшению этой ситуации. Предложить ему что-то. Вы должны извиниться перед ним, но не винить кого-то, какие-то обстоятельства или что-то, а просто извиниться перед ним. We tend to blame people. Мы обычно предпочитаем находить виноватого ситуации. And then move quickly to solve the problem. И затем вам надо немедленно переходить к решению проблемы. So here's a video that I want you to watch in Russian, and you tell me how you would do in the same situation. Посмотрите видео на русском, и я хотел бы, как бы вы, два двойных, одна вы повели себя три сладкая, в этой ситуации. Другая с морской солью, одна диетическая, одна обычная и яблочный пирожок. Спасибо. Что-то не так? Вы, черт подери, правы, что-то не так. Не дали мне сладкую картошку, у меня две обычных. Извините. Знаете, вы уже достали. Здесь работают одни необразованные идиоты. Я прихожу сюда, может, раз в месяц, и всегда здесь что-то напутают. Я не... Это фастфуд, гамбургеры и картошка. Что тут сложного? С новым меню иногда... Вас же этому обучали, правильно? Да. Я надеюсь, вы понимаете, что слова «сладкая картошка» стоят перед словом «фри». Да. Тогда в чем проблема? Всего-то нажать кнопку на компьютере и кинуть еду в мешок. Пятилетний мог бы справиться с вашей работой, и, возможно, сделал бы это лучше. Хорошо, хорошо, давайте я дам вам вашу сладкую картошку. Нет, я уже сказала, вы достали. Возьмите двойные, картошки, напитки. Я ничего не хочу. Мэм. Знаете, я инженер, я очень много зарабатываю. А кто вы здесь? Менеджер? Удачи. После такой ситуации нужно сделать паузу, восстановить силы, чтобы оказать качественный сервис следующему клиенту и обрести способность удачно маневрировать в другой сложной ситуации. Иногда наши покупатели, ну, буквально нападают на нас. Потому что мы не способны решить их проблему. And the reason is bad word-of-mouth advertising can destroy your brand. Причина в том, что мы фактически являемся антирекламой своего товара, который может просто разрушить наш бизнес, наш бренд. As Jeff Bezos said, when somebody's upset, they don't tell five of their friends. They don't what? When they're upset, they don't tell five friends. Когда человек расстроен вами, он пяти людям обязательно расскажет об этом. Не только пяти, а даже больше, чем пяти. Но если вы хотите построить большой бизнес Amway, и чтобы эта компания была самой успешной по всей вашей стране, вам необходимо научиться любить вашего клиента и научиться доставлять им высшего уровня сервис. So there's several steps in closing that I want you to focus on for increased income. 7 шагов в конце я хочу вас научить. I need you to understand this is a strategy. Я хочу, чтобы вы поняли, что это стратегия. A strategy for you to grow your business and move from the stands out there to the front row where the wealthy people are. Это стратегия, которая переведет вас с задних рядов вот сюда за белые столы. I need you to master speed. Я хочу, чтобы вы научились высокой скорости обслуживания клиента. Reduce the time by anything you do by at least 90%. Сократите время, что бы вы ни делали в обслуживании клиента, как минимум на 90%. Every time you see a customer, whether it be on the phone or in person, I want you to smile. И я хочу, чтобы каждый раз, когда вы видите своего клиента, либо говорите с ним по телефону, чтобы вы улыбались. Fourth is I need you to understand your job is customer service. Я хочу, чтобы вы поняли, что вы работаете в сфере обслуживания.
Eliminate stupid rules. Избегайте использования каких-то барьеров и ненужных правил. Be hours open, convenient to your customer base. Пусть клиент имеет право обращаться к вам в любое время. Если вы хотите стать настоящим предпринимателем, то ваше предприятие, ваш бизнес должен работать 7 дней в неделю. Но это все только при одном условии. Если вы хотите сесть за белые столы. Кто здесь в этом зале хочет пересесть за белый стол? All right. And then we need to learn how to coach our partners for success, to motivate them. Мы должны научиться мотивировать и двигать наших партнеров к успеху. I want you to master service recovery. Я хочу, чтобы вы отработали работу с претензиями, с возмущениями. Call every customer by name. Научитесь запоминать и называть клиента по имени. Build yourself, invest in yourself. Поднимайте себя сами и станьте самым лучшим самим собой. If I can get an 8-year-old in China to do this, I should be able to get you to do it. Если я смогу в Китае научить своего внука стать богатым, я надеюсь, и в России смогу научить вас. Develop outstanding employees. Развивайте своих партнеров, сделайте их необычными. Reduce the friction of what you want more of. Уберите всякие ненужные ограничения и правила с пути. And most important. И самое важное. Become a diamond. Станьте бриллиантами. Друзья, вот это видение! Ваши аплодисменты, несмолкаемые! Джон Шоу! Завтра он откроет нам еще новые секреты. Громче, громче, друзья! Наградим аплодисментами! Мы уже знаем, как работать с клиентами и как улучшить сервис. И эти аплодисменты только для Джон Шоула. Громче, друзья! Встречаем! Мы ждем завтра новых историй. Друзья, ну что, вы получили видение? Отлично. Джон Шоу завтра расскажет, что нужно делать дальше. Друзья, ну что, мы завершаем наш сегодняшний день нашего семинара. Соня, у тебя есть что-то сказать? Да, у меня есть что сказать. Карта Сбербанка по-прежнему у нас, да? Да.